Молодой предприниматель в Мирном осваивает сферу, которая в Якутии считается нерентабельной. Однако спрос растет. Какие услуги предоставляет бизнесмен, знает Марфирина Алексеева. Борис Белошапка с командой единомышленников в небольшом гараже открыли свое дело. Молодые люди с помощью инновационных технологий наносят декоративные покрытия буквально на любые поверхности. Еще год назад никто не верил, что идею возможно реализовать. Но молодые люди решили рискнуть. Мы приобретали этот гараж в рассрочку, потому что у нас денег не было совсем. Помимо гаража у нас семья, у нас кредиты, у нас ипотеки, то есть какие-то обязательства, нужно что-то покушать, заплатить. Сложно было, сразу скажу, были просрочки у нас по рассрочкой. Много кто говорил: ребят, да у вас не получится, ребят, да это не будет здесь пользоваться спросом, ребят, это не то, что здесь. Нужно открывать алкомаркеты, кафешки, там, что-то такое, что нужно людям. Автотюнинг, установка звукоизоляции, покрытие поверхностей в целях износостойкости, преображение мебели, автосалонов и различных предметов интерьера – это основные предоставляемые услуги. Однако все дается в несколько раз сложнее, чем в центральных городах. Ведь транспортная логистика Мирного не позволяет вдоволь доставлять необходимые расходные материалы. По реке либо сам автозимник, автохимию, автокосметику летом, да. Если нам нужно срочно зимой, то приходится жертвовать, мы везем ее самолетом. Мы не тот же Якутск, где есть хотя бы железная дорога. Мы очень сильно зависим от навигации. В то же время мы стараемся поддерживать самый низкий ценник в городе. То есть мы практически приравняли наши цены к ценам Новосибирска. В 2019 году молодые люди общими усилиями сумели расшириться и купили еще один гараж. Правда, признаются, отапливать два помещения накладно, ведь гаражи отапливаются жидким горючим топливом. Пробовали на электричестве, но дорого, очень дорого. У нас здесь объем квадратуры не маленькая. Вот. Котел любой, хоть электрический, хоть жидкостный, хоть дровяной, это очень невыгодно, прям дорого. Получить финансовую поддержку в муниципальных грантах и программах не удается. Ответ всегда один – вам не полагается. Потому что в Российской Федерации автотюнинг, нету такого понятия, как и, скажем так, не утвержден праздник у программистов. Да? То есть это что-то такое, оно есть, но и можно его как-то не воспринимать серьезно, это зря. Именно в том виде, в котором я вижу эту концептуальную идею, тут около 30-40 рабочих мест. То есть только здесь, вот именно в рамках студии. На данный момент у энтузиастов много идей. К примеру, со следующего зимнего сезона молодые люди ведут в продажу ветронепроницаемые приспособления для автомашин. Пробные версии, сшитые вручную, этой зимой себя хорошо зарекомендовали. Также в будущем планируется открытие третьего гаража, который будет служить столярным цехом. Марфирина Алексеева, Артем Алексеев, Мирный.